Да, всем здравствуйте. Привет, привет. 54-й день. У нас каша 5 злаков. Еще и с молоком, еще и со сгущенкой, еще и с бананом. Я уснула только в 4 утра в связи с этими волнениями 24 июня. Вообще просто. Ну вот сейчас без 10:12 по местному времени. Сейчас вот эта вот накидка подсушивается. Еще 5 минут. И она на ветру подсушится. В принципе, все убрано практически. Сумки у меня уже повешены. Тент сейчас вот в эту накидку уберется. Мусор укомплектуется. Вот у нас изнутри палатка была. Конденсат все-таки собрался. Тоже уже проветрилось. Ветер. Ну вот, вы знаете, если честно, меня уже достали эти ветра. Мы с Чуваши, наверное, да, все, ветра вот эти вот не затыкаются. Просто. И как бы ветра. Как вы здесь живете? Просто. У вас постоянно ветра? Вот просто расскажите, пожалуйста, потому что мне очень интересно. Вообще, да, то есть как бы, что за климат. Здесь очень холодно, вы посмотрели. У нас дома 25, в Фурманове сейчас 23. Мне вот выпала геоточка, предложила. А здесь сейчас 17 градусов, 16, даже еще прогреется максимум до 18, это сейчас. И просто и вот этот холодный ветер. Просто вы не представляете, хочу домой греться. 11:20, это по Москве, 12:20 по местному. По местному, видите, за 12 вышли. Но я сразу сказала, что я с мокрыми вещами выезжать не буду. И в дождь не поеду. Зачем? Смысл? Поэтому все высохло. И мы отправились. Под Сызрань. Сегодня движемся. По М5 поедем. Посмотрим, как трасса, как повезет. Ну вот, посмотрим еще раз. На пруд. Попрощаемся с местом, где мы отдыхали вчера. Под дождем вот сидели. Ох, муравейники. Вот с таким вот прекрасным видом. Спасибо тебе, место. Уже стоят, продают рыбу, как всегда на этой отворотке. Неизменно. Справа от нас какая тучища. И вон там тучища сзади. Обойдем. Молодецкий курган. 12 километров до него. Вот Жигули. О, какая. С колосами стоит. Самарская Лука. Национальный парк. Ох, туча совсем рядом. 18 километров. Косули могут преследовать. Задолбал ветер холодный. Просто задолбал. О, лужева фура. Не едется мне, не едется. Все бесит. Просто жесть. Вниз разгоняешься быстро, спрыгнуть некуда. Фуры несутся, это жесть.
Это только здесь на мосту широкая, так была узкая, это вообще был просто трэш. Такие мучения были. И другой дороги-то нет. Только по этой ехать. Надо не свернуть на второстепенку. Ну вот, мы подъезжаем в Сызранский район. Хотя бы в район уже въехали, уже хорошо. И какие-то вот такие сдобные шары. Да, на 424 рубля. Колбаса 119 рублей стоила сейчас. Да, 120, она замечательно. 99 рублей я решила взять для разнообразия другое, с какой-нибудь вареницем. Взяла огурец, помидор есть, потому что капуста. И вроде майонез тоже еще остался. Нарезной хлеб 39 рублей местный. Думала, кирпич или такой. Взяла батон для разнообразия. Молоко и зефирки. Все. Вот и вся история. 424. Можно считать 425. У нас Междуреченск уже, что ли? Вот скоро будет вот Междуреченск, но мы уже между реками двумя. Уса и Волга. Вот так вот интересно получается. Да, вот там вот вижу реку. Итак, вот перед нами Междуреченск. Вот машинки туда съезжают. Вот Волга. А, нет, это Уса. Извиняюсь, это Уса, Волга с другой стороны. Вот. Получается, он между двумя реками. Там холмы. И там холмы, и тут холмы. Короче, тут везде кусты. Вот такие вот кустоватые. Это вот как мы... И дальше, чем южнее, так и будет. Все более кусты, кусты, кусты. Что-то нет желания, на самом деле, да, так ехать. По кустам. Даже ради моря. Вот. А как бы, мне кажется, если на Пензу пойти, на Липецк, мы видели там сосновые бары. На Пензе, наверное, тоже. Посмотрим, какая там растительность. Вот. Ну, до Пензы даже далеко, 350 километров. Сейчас у нас перекус. У нас 13:41 по Москве, 14:41 по местному. 25 почти проехали, и нам еще 27 примерно. 27, 29, как-то так. И пора перекусить. Как сказал велик рюкзак, Димка Жуков. Димка, привет. Хлеб. Это еда Полебеев. За 39 рублей взяли нарезной, местный. Местный, там написано Сызрань. Сызрань был кирпич такой, черный. Я выбрала сегодня батон нарезной. Вот так вот. Для разнообразия. Смотрите, какой красивенький. Тут у меня горбушечка. Оля съела. Прямо белый-белый. Вообще прям. Класс. А, не знаю, видно какую-то ржавую трубу, велосипед, меня, вот Оля. Да. Оля, приятного аппетита. Холодильник. Холодильнику, понятно, что-то еще добавишь. Ну вот, еще зеленый чай пьем. Больше никакого не осталось, я все попила, которые с собой брала. Из рубрики чай, который не пьется дома. Берешь с собой. Ты забыла чаговый взять тогда. Поездку. А я не знаю даже, где он. Вот. Так что так бы взяли бы, что пили бы. Вот. Распогодилось. Солнышко выглянуло. Вообще отлично, супер. Здорово. Потому что, ну, реально, я устала от этого холода. Я думаю, где лето, где лето? Вот оно, лето. Ура! Лето красное, будет одно. Лето красное, будет одно. Да, так что здорово, что все-таки оно ощущается. Самое главное, это не снимаю. Зефирки. Да, красная цена. Вы пробовали их вообще? Они
Всегда мягкие, всегда свежие. Потому что, да, они самые дешевые, их просто разбирают. Поэтому они не застаиваются, они вообще, они всегда свежие. А вообще супер. Может быть, конечно, очень приторно-сладкие, но это кому как. Поэтому вот так вот еще сладенького обязательно. Я нашла халву, которую потеряла. Так, еще есть печенюшки. Так что нормально, короче, у нас. По еде все хорошо. 3 часа дня, а по местному-то 4. Ё-моё. А мы что-то засиделись. Да? А ну быстро погнали. Ну что, погнали? Так быстренько крути педали. Двойная горка. Раз горка, два горка. Цикорий. Цикорий прямо, смотрите, вообще просто. Вот так выглядит цикорий. Просто куча его. Ну что ж, будет прокол или не будет? Я думаю, что нет. Хочу сказать, вот за нами горка осталась позади. И тут следующая горка. Короче, это трындец. Это вот то, что я ненавижу. Когда они вот такие тягуны, ты набрал 4 километра, потом ты спускаешься 4 километра. А ты набираешь этот километр полтора. Долго, нудно. 10 километров в час. И вообще почти ничего не спускаешь. Просто, это жесть. Но велосмайл идет. На абордаж высоты. Катаем и будем катать. Вот так вот. Лайфхак. Освежает? Вполне. Освежает и помогает подниматься. Ну вот, в принципе, мы и набираем. Там чуть-чуть спустились, набрали. Сейчас опять уже следующая горка. То есть вот она какая холмистая. Видите, еще один холм. Там уже пересеченка. Маленькие холмы. Вот уже следующий. То есть прям холм на холме и холмом погоняет. Ну вот такие красоты зато. Мне просто надоело 2 часа крутить вверх. Меня просто задолбало уже. Вот жалуюсь, просто жалуюсь. Вот наконец-то хочу пожаловаться. Просто. Как достало просто. Так, до Сызрани 10. Надо туда будет повернуть. До Москвы 905. С левой стороны поле засеянное. С видом на холмы. С правой стороны между трассей. Да, я по карте так и видела, что тут идет дорога второстепенная. И тут срач. Просто тут срач. Я почему и не хотела близко вообще там к городам, там дальше СНТХ. Вот. Потому что везде срач просто. Я не могу. Я хочу свой, я хочу в Валдай, я хочу свой Новгородский район. У нас нету просто такого срача. Тут просто тут свиньи какие-то живут. Вы просто тут, вы тут вообще в Самаре, в Сызрани, вы тут вообще, я не знаю, у меня нет слов. Просто я очень хочу в наш порядочный регион. Там у тебя упало-то? Звонок. А, да, упал, крышка. Значит, 17:50 это по Москве, в общем, 18:50. Считайте, 7 вечера. То есть, как бы, по максимуму ехали. Так, это общий. Значит, 57 800 проехали. Ну, 58. Ой, всегда больше почему-то, 58 километров. Честно говоря, задолбалась я вообще даже эти 58 ехать. 43,3 это максимальная была, там неплохая горочка. 15,2 средняя вышла из-за вот этих, то что вторую
25 километров ехали вообще классно, вау, с попутным ветром, потом дорога повернула, встречный, и пошли горки вверх. 27 километров, так, даже больше. Но тут уже повернули нормально. Короче, вот так. 3,47 в седле. Видите, без напряга. Сами знаете, во сколько мы сегодня вышли. 12. Солнечные батареи там поставили. У меня сейчас на пауэрбанке 37. С утра было 19. Я зарядила телефон до 95 с 50. И трековый телефон еще записывал. Хотя бы не потерял свой заряд. И пауэрбанк только до 37. Сейчас посмотрим, зарядится ли выше. Вот. Утром солнце будет. А я не знаю где. Смотря где оно сядет. Наверное, может быть, тут и будет. Хорошо, мы сюда выложим батареи. Нам, в принципе, без разницы, на какую сторону их выкладывать. Потому что здесь дорога. Там, тут полевая дорога. Тут дорога, трасса. А вот, посмотрите, место. Завалены. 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 Везде завалены, короче. И здесь вот молодые кусты, вот они еще стоят. Вот мы будем в молодых кустах. Тут где-то приткнемся, палатку поставим. Там просвет. Вот, палатка, как всегда, зеленая. Можно ставить спокойно на этот просвет. Ничего страшного. Нас самих, зато она будет прикрывать. Вот, надо, в общем, подумать, куда тут припарковаться. Ты сломала. Да, ничего себе. Надо место под палатку освободить. А эта ветка занимает его. Оля решила ее поломать. Да. Надо обломать вот эти, наверное, и тогда она сломается. Оля решила в другую сторону ветку выводить. Заодно сейчас отсортируют, что можно пожечь, а что нельзя. Вот так. Ну, чуть-чуть осталось. Итак, у нас сегодня опять огурец, помидор, капуста и лук. То есть снова салат. Вот так вот. Надо есть овощи. Надо. Раскипятили чай. На горелке, потому что на горелке можно быстренько это сделать. Потому что вода такая, что мы это ее профильтровали. Но лучше еще все-таки пить кипяченое. То есть, либо молоко по дороге выпили, сейчас отпаиваться. Это, конечно, не особо правильно, надо выпить по пути. Вот поэтому завтра обязательно, конечно, купим попить. Солененькое бы найти. Да, да, солененькое попробуем найти. Вот, может, лимонадика какого возьмем. То есть сызрани-то уж точно есть напитки. И водой затаримся по полной. Чуть попозже посмотрю, куда выезжать, где примерно остановиться. В общем, как всегда. Да, капуста, огурец, помидорчик, лук. Сегодня опять заправка майонез, потому что майонез очень удобно возить. И пачечки надолго хватает. А сметанка съедается сразу. Вот. Все это дело сейчас перемешаю. Будет опять вкусненько. Чесночок уже готов. Готовка происходит на щепочнице. На каких-то вот этих вот южных палочках. Береста все-таки зажгла. Помогла только бирюзовая. Бирюзовая. Бирюзовая кора. Бирюзовая. Да, бирюзовая. Березовая. Березовая. Бирюзовая это цвет. Да. Ну все поняли. Я все понял. Ты хейтер, что ли? Я самый главный Ты твой меня хейтер. хейтишь, что ли? Я самый главный и хейтер.
Комментарий напиши. Обязательно. Не забудь поправить меня. Я не тот хейтер, который пробегает тебе канал. Я просто хейтер. Вот именно. Я плохой хейтер. Неудобный. Неинтересный хейтер. Да, вот без солнышка холодно. Холодно. Вообще без солнышка. Тут леди садись кушать. Значит, салат. Что салат? Говорится, красиво жить не запретишь. Помидор. Булгур с тушенкой. Да, много тушенки. Здесь 2 пакетика булгура на двоих. Ну, каждый по пакетику. И 1 банка тушенки. Получается, тушенки много. Будем бежать на Пензу. Какими второстепенками. Ехать прям 5 не хочется. Качество дороги. 5 на визитом. Точнее, техническое. Страдает много. Питайтесь. Такие несутся каждый день. Вкусно, полезно. И не все всегда приезжают. И не все всегда под тормозом.